আমিও দন্ডবাদ হরি বল, গন্ডবাদ দন্ডবাদ সন্ন্যাস দন্ডবাদ, নিতাই সন্ন্যাস গৌরাঙ্গ নিতাই গৌরাঙ্গ, লাটভিয়া ভক্তবৃন্দ রুশকি ভক্তবৃন্দ, তুতি দেবোটি কি জয়, বঞ্চ কল্পতরুভ্যশ্চ কৃপ সিন্ধুভ্যঃ এব চ পতিতানাম পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। জয় শ্রীল গুরুরেব শ্রীল ভক্তি সন্ড গোবিন্দ রেব গোস্বামী মহারাজ কি জয়, জয় শ্রীল গুরু মহারাজ শ্রীল ভক্তি রক্ষক শ্রীধর দেব গোস্বামী মহারাজ কি জয়, জয় শ্রীল প্রভুপাদ শ্রীল এই শ্রী ভক্তি বিরন্ত স্বামী প্রভুপাদ কি জয়, জয় ভগবান শিল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী ঠাকুর কি জয়, শ্রী রূপ গুরু ভাগ কি জয়, হরি নাম সংকীর্তন কি জয়, নিতাই গৌর প্রেমানন্দী হরি হরি বল। সো ডিয়ার ডিভোটিস, We Дорогие tried, преданные, we went to the garden just now. It's very beautiful outside. мы But попытались, after 10 постарались, мы были minutes, сейчас в саду, там I made очень a quick красиво, retreat прекрасно, но back спустя into the 10 минут Gurudev's room because the mosquitoes мы were eating совершили us so маленький much. ретрит и вернулись So в комнату it's a Гурудева, beautiful потому day что in Vila комары нас Govinda, съели. and I'm sure it's a Это beautiful прекрасный day день на in Вилли Говинде, Латвия и too, я уверен, что это because прекрасный you день в are Латвии также, always the потому что devotees, so beautiful day with the вы devotees. все находитесь вместе с Анапиади, преданными. Это I прекрасный день replied вместе you с just now преданными. И about Намаприадиди, the я вам только что itinerary ответил for next week, and we're very, or next, next week. о Yes, списке next требований, week. касающихся And следующей I'm недели или very через happy неделю. you Да, know через yourself, неделю. И Udharan Prabhu Suresh Krishna очень Prabhu, рад, the я student and the знаю, что contemporary, вы и Ударан Прабху Кешананда Суреш Прабху, Кришна Прабху myself, и we sat другие here преданные together сделали этот and we список, и Кешананда Прабху, и я, мы сидели вместе happily и here to подумали, serve что да, с радостью. Sri Krishna. Мы с радостью здесь, Jagannath чтобы Prabhu, but заниматься this is служением. our Lord. Харе Let's Кришна, move forward and see Джаганатха Lord Прабху за нами. Vyasa. Okay, we've got a Пододвиньтесь full temple поближе. of devotees Хорошо. wanting your У нас полный association. храм преданных. So very И happily все мы meeting желаем with you all, общения с вами. and И I очень see рад Chintamani, встретиться с вами who's всеми. И a я вижу universal Чинтамани, representative of the devotees. She's got a rather good универсальный self here. Don't know представитель whether that's преданных. real or whether it's У нее photoshopped or something. очень хорошая селфи, я не Or she could знаю, это just, I don't, настоящая I'm not селфи sure или if в it's a фотошопе. real Она or только not, что там была. photoshopped. А, A ну, real or я не photoshopped. уверен, настоящая ли You это. think it's real? Oh, it's Настоящая это или фотошоп? Вы Dandavat! думаете, настоящая? Это Yeah! настоящая Дандават, да. Okay. We've got it straight from the Хорошо. devotee's Мы mouth. получили его That it прямиком is real. от из уст Okay. преданных. Okay, Хорошо, so from прекрасно. different quarters Хорошо, of the world итак, and from Tomsk, Subhadra Devi из разных Dasi has углов also been мира, now и из always Томска Субада Деви happy and Даси, remembrance and happy to have преданные you в with us, Томске, всегда рады seated while you помнить о walk вас up, и but всегда рады, seated in когда вы с нами. Latvia, we're all Вы actually сидите, Latvian ну, people. вы ходите, но вы сидите сейчас в Латвии, And пришли на with самом деле, Raja сейчас мы все Sundari в Devi Латвии. very kindly И translating с into Раджа Russian Сундари, simultaneous она translation. переводит на русский язык, We shall синхронный try to перевод. speak a И little slower мы and постараемся Russian. говорить And немножечко медленнее, so we have tried немножечко really яснее. try it. All Мы right, so попробуем. we've got Keshavananda Мы Prabhu here, попробуем. Jagannath Prabhu Хорошо. here, Sachi Devi С нами here, Кешананда Ratnamai Прабху Pandit, здесь, and Джаганат Прабху, Шачи Индубала, Деви, Раса or Мой Индубала Пандити. here, И all Индубала, Russian. Индубала So at здесь. the moment you can hear Да, me, так, okay? в этот We just момент, have возможно, вам some technical плохо мне things to слышно, join the microphone. So while we do this, нам нужно I'm подключить in микрофон, и Suresh пока Krishna мы Prabhu. занимаемся We're этим, in Latvia, Суреш Кришна and would you Прабу, kindly мы в give Латвии, us a little и могли news бы вы, from пожалуйста, Rezegne and поделиться from с нами Dara, новостями as with из Namapriya Резекна, Devi Dasi, и с нами and также Ударан Прабу, come Намаприя to Деви Latvia, Даси, so let us и hear some devotional news from мы Latvia, and then приехали we в can get Латвию, и into давайте any послушаем other. новости о преданных из Латвии, пока мы присоединяем Oh, микрофон, so подключаем those микрофон. who don't know Russian, Итак, please для тех, choose кто не знает русский, English or пожалуйста, of выберите English if you won't английский. understand me if you don't. So anyway, please in the interpretation or В любом translation случае, channel, пожалуйста, choose Russian or English and включите English, and перевод then we и will hear выберите the русский или English while английский, they как speak вы Russian, захотите. and И they тогда will мы услышим hear Russian while we speak английский, когда они будут говорить на English. русском, и когда Hare они будут говорить на Krishna, русском, мы Dadavat услышим Maharaj, английский. Хорошо, Харе Dadavat Кришна. Krishna Prabhu.
Nando, what other devotees? Okay, I will speak Russian. Yes, I will speak Russian. Да, у нас мы сегодня в Даунхилсе, в гостях у Индумати и в Раджа Кришне Прабу, да. Так что мы сегодня, потому что у нас в Резекне ремонт происходит, там чуть-чуть переделки. И об этом узнал, ну, Индумати узнал, и в Раджа Кришне, и они позвали нас сюда. Просто у нас небольшое количество собралось, был Вадим, мы как, ну, проводили программу, как всегда, по плану, пели баджаны, читали переводы, почитали амнаятату, была у нас определенная горячая дискуссия определенных вопросов. Ну, в общем, у нас идет сейчас подготовка к фестивалю, и все мы тут как бы говорим, кто когда приедет, и вот как мы Махарадж с Кешвананды получили уже расписание на ретрит. Я надеюсь, ну, вам понравилось, подошло. И люди еще заявляются. Вчера также мне звонил новый человек, проявил желание приехать. То есть мы надеемся, что все те, кто заявились новые, они приедут, потому что где-то сейчас в общем числе 33 человека, 33 или 35, из них где-то 6 человек новых людей, но из этих новых людей 3 человека, которые были в прошлом году, это Антон, Люда и Анна. Вы их помните, наверное. То есть они были в прошлом году, они также изъявили желание приехать и в этот год. Ну и 3 новых человека. А все остальные это преданные. То есть, ну, мы продолжаем, скажем, в той же традиции, как она началась в прошлом году. Единственное, что в этом году мы не будем делать фестиваль Даугавпилс, как мы это делали в прошлом году, потому что мы удлинили день ретрита. Ретрит на день. Если помните, в прошлом году мы начали со вторника и в пятницу закончили, то в этом году мы начнем в понедельник и закончим в пятницу, потому что преданные и гости просили, что, ну, очень мало времени ретрита, да, делайте чуть больше. И один день мы поставили воскресенье как, ну, на реорганизацию, подготовку к ретриту, чтобы мы все могли подготовить, чтобы подготовить к принятию гостей. Поэтому в этом году фестиваль в городе только в Резекне, и после начинаем ретрит по тому списку, который вы видели. С моей стороны все, может быть, ударом пробую и нам оприех, хотя что-то добавить здесь присутствующие также. Ударом пробую, может, добавишь что-то? Я жду, когда Махарадж и Махарадж Кешванан Прабху и Камала Кешванан Сундари и все преданные. Я надеюсь, что я не надеюсь, а это действительно будет так. Это особые дни для нас, для латвийских преданных. И мы, знаете, мы И мы как будто бы живем от одного фестиваля до другого фестиваля, и этот фестиваль будет в Латвии. Большой джай от Кешвананды Прабху и от всех нас. Да, и видя список, расписание, сегодня он так красиво сделан, очень красиво, с цветочками, с любовью. И мы стали еще более возбуждены в ожидании фестиваля. Мы знали, что фестиваль скоро наступит давно, но это было как потом он случится. И теперь мы видим список, расписание, и это уже будет совсем скоро, и мы рады. Мы полны энтузиазма и радостны, счастливы приехать на фестиваль, приехать к вам всем, к прекрасным, красивым, преданным. Джай. Да, Суреш Кришна Прабху. Я забыл упомянуть, когда мы встретим вас в аэропорту, мы поедем домой к Хари Гопалу. И там будет
сам Бог, И Пасада, Хари Гупал там and приготовит что-то, просада, и он пригласил, он уже пригласил преданных из Искона и наших преданных, и будет маленькая программа в Риге, а потом мы отправимся в Резекна. Очень замечательно. И все мы международное общество осознания Кришны. И счастливы. Множество жизней прошло, но я до сих пор не побывал у Хари Гопала. Я буду очень рад побывать у него и встретить его друзей. Я знаю, что у него много друзей, и это прекрасно, хорошо. И вчера у нас была Харинам Санкиртана, и мы всегда помним Хари Гопала Прабху, его как он на фестивале, и Каушалью, да, Каушалья улыбается, и как она танцует с энтузиазмом, да, с большим энтузиазмом. Но по-прежнему вчера на Харинам Санкиртане у нас было очень хорошее Гранамриданги, много улыбок, мы пели, танцевали, и скажите Хари Гопалу Прабху, что мы всегда помним его, и как мы с ним ездили на Санкиртану. И он участвовал в Санкиртане, по крайней мере, дважды в неделю в Риге с местными преданными, нашими преданными и их преданными, но мы не думаем наши и их преданным. Как я уже сказала, мы все имеем отношение к сознанию Кришны. И Шрила Прабхупада хотел, чтобы преданные приходили к Гуру Махараджу. И мы не можем не быть одной семьей. Но в семьях иногда бывают недопонимания. Харе Кришна. И Нама Приедити. В Латвии. Да-да, вы в Латвии. И вы вернулись вы с работы. Латвийский голос от Намапри, Нандават, Махарадж и каждому из преданных. Да, все хорошо. Мы готовимся к фестивалю. Суреш, все погружены в подготовку. Нам кажется, что все уже подходит к концу, но нужно еще закончить какие-то последние вещи. Да, я соглашаюсь с Кешванандой Прабху, что время бежит быстро. И кажется, что это не скоро, но он уже остался 4 дня до вашего приезда, и мы можем моргнуть, и уже вечер, мы можем моргнуть, уже 4 дня пройдет, время бежит быстро, все хорошо, я готова отправиться к Шачидананде Прабу, получить Даршана Гири Раджа, и да, Джай. Вы сегодня пойдете на Харинам Санкиртану? Нет, Махарадж. Хорошо. Да, он уже там. Он был в Юрмале. В конце концов, в эти годы Джей, мы научились говорить Е, не Джурмала, а Юрмала. Спасибо, Ударам Трабу. Можно сказать кое-что? Да, пожалуйста, это ваш латвийский Zoom. Расписание. Простите, британский, американский, английский. Да, это запутано. Путаница. Да, о Риге, о программе на Ригу. Мы вернемся в Ригу 26 июля. И в этот вечер будет программа дома у Тану Шри, у нее видалай студия. И в воскресенье будет программа, вы помните, Махарадж, когда Махананда Прабху был здесь, Том и Ина, это ваши друзья, они пригласили нас в субботу после обеда. Около 5 вечера мы отправимся к ним в гости в воскресенье. Мы поедем к Сачитананде Прабху, к Гирираджу, и будет Нама Санкиртана в Юрмале. Так вы произносите Джей?
Да, Да. по-английски. Это звучит так по-мексикански. Hare Krishna. Anyway, Krishna, by Hare whatever Кришна. other В любом pronunciation, случае, Krishna is Krishna, and Jurmala or Jurmala by в any любом pronunciation, произношении Кришна, так Jurmala or Кришна, и Jurmala, Джурмала, и always, Юрмала, в always любом Krishna. случае, это And when I'm with Джурмала Raja Krishna или going to Bala Юрмала. Devadasi, and the lady who's with me. И там с нами Враджа Кришна Прабху Индубхадавидаси. И что это за леди с вами? I can't see. Лаванга Диди. Лаванга, Лаванга Лаванга Диди. is small. А, Yes, the Лаванга, one with the AXQ нам is, we плохо cannot видно, мы see не you видим very вас. Очень small маленькие sometimes, лица. but Да, Лаванга Диди, вы простите, мы yeah. вас не смогли All right, рассмотреть. Очень so маленькая на нашем we are экране. here on this side Джай, of the world. хорошо. We do have Мы Ratamoy здесь, Pandita, в этой части and мира, not her и с нами sister, her Расмой mother, Пандита. but Visachi Это Devi не ее here сестра, это also. ее мама. And we like Шачи Деви everyone to здесь know также, each other и more and more, and so мы perhaps we любим, can ask them just и to все share знают a друг few друга words немного, of и, возможно, their мы можем visiting Вилла попросить их Говинда Ашрам, поделиться, and they are very рассказать keen to несколько come слов and о join you посещении Вилла in Говинда Ашрама. Latvia just now on Zoom on the И, actual program. So we're feeding the microphone, but сейчас please мы keep все it пришли down. к вам в So Латвию first of через all, Zoom. from Pandita Devadasi, Закрепите who микрофон, в первую очередь is от Пандита Девидаси. Gurudev's, well, she's Gurudev's disciple, but we've known her for a long time since Она she was, ученица Гуру somebody said Дева, 4 но мы years знаем ее old, but много-много if I времени. remember her, Кто-то she was four сказал, с years 4 лет, old. Is that но right? я не Okay, помню I ее met her first when she was четырехлетней. 4 years old. Я прав? So Да. she's now at Впервые я least встретила, когда я была 21, 4 so we've годика. known each other И for сейчас я по как минимум 21. 39 на самом Right, деле. and remember, many of them, most did not meet Gurudev, so anything you can share, they'll be very happy to hear. Возможно, многие не встречали Гурудева, возможно, вы можете чем-то поделиться. Дандават пранамы. Но всем я так рада видеть всех вас, и это все так вдохновляет и напитывает видеть вас всех со всего мира в Латвии и международная Латвия. Я думаю, что благодаря этим программам мы чувствуем связь с друзьями, вайшнавами со всего мира. И так вдохновляет знать, что мы не одиноки, что мы пытаемся быть на связи, практиковать. И это действительно прекрасно помнить и знать, как все мы стараемся практиковать. И мы все связаны, и я хочу поделиться с вами одной вещью, из-за которой я немножко поглупела, но это все в порядке. Это к вопросу о важности садху-санги и общения с вайшнавами. Мы на самом деле не можем быть одинокими. Мы необходимы друг другу, нам необходимо это общение с добротой, с любовью, как оно есть между преданными. И только что сейчас я думала, что вот мне надо пойти в сад, после этого нужна ли моя помощь, и Чинмой сказал, пройди здесь, там эти полей эти растения, этот ряд, и я их попалила, и я думаю, что это так же, как что-то напитывает нашу бхактилату. Знаете, маленькое семя, что нам посадили в сердце, Гурудев посадил нам его, и нам необходимо заботиться о нем и стараться защищать это семя и питать его, поливать водой, создавать ему безопасное окружение, делать все, что необходимо для него, чтобы оно стало расти, цвести. И думая об этом всем, я поливала растения, и пришли прекрасные леди, и она сказала: «Можно я вам кое-что предложу? Не поливайте листья, поливайте землю». Когда солнце очень яркое, то не надо лить прямо на листья, нужно поливать саму землю. И далее Чинмой объяснил, если вы поливаете листья, оно работает как лупа, и солнце
Оно не питает осенью, но листья сгорают от солнца. И я начала смеяться, потому что я на самом деле не могу, я не могу полить растения без, я не могу даже полить цветок без руководства преданных. Они помогают вам, как маленькому ребенку, и просто объясняют какие-то такие вещи. И я подумала, что это очень мило. И это просто на тему о том, насколько мы необходимы друг другу, насколько нам необходимо быть на связи друг с другом и помогать друг другу, потому что это неоценимо. Мы в одиночестве, ну, не способны практиковать. Джай, Харе Кришна. И в саду очень много разных вещей, которые мы не знаем. И сад здесь, на Велигавинде, ну, как бы для меня множество потрясающих, удивительных вещей в природе. И как все потрясающе. И сегодня Кешнанда Прабху сказал о Чили на Велигавинде. Он сказал, что Чили на Велигавинде может конкурировать с лучшими в мире, соревноваться с лучшими в мире. Но помимо чили, рядом с чили, в этой же земле вы можете собирать клубнику, вы можете собирать горечь, цветы и все виды вкусов. В одной и той же земле разные источники жизни. И земля дает им потенциал. Кришна говорит в Гите: «Я запах, аромат земли». И сама земля, особенно если она влажная, все знают, это мягко, неописуемый запах. Вам стоит его самим понюхать, эту землю, возможно, влажную. И простите, что вы сейчас, возможно, сейчас сидите, но иногда надо выходить в деревенскую местность и самим его понюхать. Но этот аромат содержит в себе весь этот ряд разных потенциалов. Это потенциал жизни, жизни. Необходимо, необходимо. И там, в саду, я подумала, раз мой пандита хотел упомянуть о том, как доставать семена, я думала, что дальше будет история о том, как вышла леди и сказала: «Дорогая, теперь надо поливать овощи, а не семена». В любом случае... И, кстати, здесь красивый сад, и Чинмой Дев Прабху сейчас там занят. И ему очень помогала Сара, она нас посещала, и мы были в саду вместе с ней. И сейчас, когда мы делаем здесь зум, но если бы мы не сидели на земле, а мы бы провели его в саду, но слишком много комаров там было, они отвлекали бы нас от цели в нашей жизни. Мы должны быть смиренными, терпимыми и уважать всех, и не ожидать уважения к себе. И мы не хотели не отвлекаться от потока наших харикатхи, и чтобы избегать комаров. В любом случае, Сара, она очень много помогала. И она должна поехать в Америку на фестиваль, а потом она приедет в Латвию на фестиваль. И с нами Шачи Деви здесь. Шачи Деви, пожалуйста, прикрепите микрофон. И Шачи Деви всегда готова поделиться чем-то. Все преданы с нами, и Инду Бала Диди поделится с нами, и тихий Джаганнат Прабху с нами поделится, и шумный Кешнанда Прабху поделится также еще больше. Мы очень рады, что он очень шумный. У нас было прекрасное пение Баджа Бхагаватаса перед ланчем и далее Гоура Арати. Благодаря энергии преданных здесь, мы все рады, если вы можете присоединиться. Харе Кришна. Итак, Шачи Деви, пожалуйста. Данават пранам, дорогие преданные из Латвии, и удачливые души.
Association and we'll bring удачу, потому что Мадхусудана Махарадж будет скоро рядом с вами и принесет вам много вдохновения и энтузиазма и всю любовь, которая есть в сознании Кришны. И он принесет это в ваши сердца, в ваши души. И вы знаете, каково это. На зумах вам нужно что-то говорить, и я уже удивлена, и Чаматкара — это большая удача, на самом деле. Вчера я общалась с дорогой сестрой Боги Индубалой, Диди, и она также учитель йоги, и она сказала, да, и мои ученики, они смотрят на мир материи, как да, они хотят наслаждаться им. Мы не свободны от наслаждения в этом мире. А в особенности я очень неквалифицирована, но мы настолько удачливы, что мы что сознание Кришны пришло в наши жизни. И Гуру Махарадж сказал, это непредсказуемо, это настолько прекрасно, это такое сокровище, которое пришло в нашу жизнь. И это Кришна и Махапрабху, и наши гуру. Мы никогда не видели личности, как наш гуру. И я помню, когда Пандите было 4 года, и как она росла, я не знаю, как в детстве, что было у нее внутри, что хотят дети, но она и никогда не увидела таких красивых людей, как Гурудев и его окружение Вайшнавы. И это было... Я не делала там чего-то многого, но у нее был этот пример жизни в мире материи и общения с Гурудевом, с чистым Вайшнавом, с Шрила Говиндой Махараджем и кругом Вайшнавов вокруг него, духовным миром. Он принес его с собой. И сегодня утром я прочла о в материальном мире наиболее сильная личность очень привлекательна. Но Кришна все привлекательны. Мы все знаем, что Кришна, он управляет всем, он везде. И он абсолютная сила, он находится везде. И осознание вот этой его сладости, насколько глубоко мы можем осознать это. Но Кришна, он всемогущий, но это не его самое сильное, не его самое сильное качество. Его самое сильное качество — это его красота, его сладость, и это мы знаем. И это Господь, сам Господь Кришна. И мы знаем также, что все, кто знает о Господе, кто верующий, с Кришной, мы знаем, что Он Господь любви, а любовь и красота, и очарование, и все прекрасно, все это и сознание Кришны, и все это пришло к нам. Я была больна, но я была больна, и я просто хочу дать совет, так как я уже пожилой человек, мне 70 лет, и я болела. Пожалуйста, вкладывайте всю свою энергию в служение, вкладывайте всю свою энергию в воспевание Божественного имени Господа. Это даст вам так много блага и сделает вашу жизнь настолько счастливой.
Знаете, что я еще могу сказать? Я хотела бы, чтобы у меня была это, было тело полное энергии, я могла бы сделать все для служения и воспевая стымное. Ну, я могу еще делать по-прежнему, я по-прежнему практикую, но я всем вам желаю наибольшую удачу и любовь в вашей жизни служений, в вашей практике. И мы все нужны друг другу, нам нужна семья. И я просто хочу сказать, я очень-очень благодарна Шрила Бхакти Ранджан Мадхусудану Махараджу, что он с нами. И также я благодарна Кешванандии Прабу. Он дает такие веселые замечания по поводу всего, и у него все время катха, и она такая прекрасная и замечательная, и трансцендентная. И я так рада, счастлива, и что Пандита моя дочка, и что я общаюсь со всеми вами. Спасибо. Моя, я полна благодарности. Харе Кришна. Харе Кришна. Преданность приходит из сердца в сердце. И мы только что заразились сладостью сердца Шачи Деви. И сколько у нее благих пожеланий для каждого из вас, для латвийских преданных во всех местах. Это в природе преданных. Это природа Гуру Дева, Гуру Махараджа, Бхактивинода Тхакура. Посмотрите на его песни. Он хотел всем всего наилучшего для каждого. Харе Кришна. Джаганат Прабху. Он сохраняет тишину, но он... Давайте позволим ему сказать что-то. Он приехал сюда на 3 дня, и теперь он здесь навсегда. Джаганат Прабху, микрофон. Да-да, с микрофоном. Пожалуйста, дандават каждому. Спасибо за то, что позволили мне говорить немного. Очень вдохновляет все, что мы услышали от Пандиты Диди, Шачи Диди, что и я понимаю, что мы не должны все воспринимать как само собой разумеющимся. Не так, что преданные там, и преданные там, сознание Кришны здесь и там. Мы не должны воспринимать это как само собой разумеющееся, как норму. И из-за этого мы перестаем осознавать, насколько мы удачливы. Возможно, осознание, что каждый день мы должны дальше развиваться, делать маленький шаг вперед для самоосознания. И как Пандита Диди сказала, это не то, что мы делаем в одиночестве. На самом деле нам необходимо быть в кругу общения других, с другими вайшнавами, потому что это реальность жизни. Это то, что я понимаю. Духовный мир — это жизнь семьи Вриндаван. Это не так, что мы в одиночестве сидим в пещере, медитируем. Это динамично. Это жизнь в семье. Там есть все разнообразие, как упомянул Мадхусудана Махарадж. И, возможно, по крайней мере для меня, нам стоит подумать о том, что мы не знаем, как это. Это что-то новое для нас, для того, чтобы это открывать и осознавать. Настоящая сева, настоящая садхана, настоящее общение с преданными. И спасибо за то, что вы напоминаете об этом. Напоминает мне, вы, возможно, об этом уже знаете. И да, пускай все будут чувствовать полный потенциал и понимать, что мы находимся рядом с чем-то великим, и будьте счастливы, и пойте Харе Кришна. Джай Джаганат Прабху. Джай Джаганат Прабху. Харе Кришна. Хорошо.
Надо О, здесь Индубала выключить Девидаси. микрофон. Индубала А, Девидаси, Индубала Девидаси. Эндамия, Индубала Сикиндикоши Дидин. Со, Она Сачи приехала Деви, сюда на эти Расмой выходные, Пандита потому что она увидела Кейшванандапрабу, Шачи Деви, Расамою Индикаванейм Пандиту Джайсейфа Кешванандапрабху. Сатмасо Дюпани, Джейнджа И Полавира, неважно, первое, Чисо второе, Дедуи, третье имя я назвала, она увидела, что Шинкиндикоши Натабак, здесь Чисо фестиваль Шри Чайтанья Сарасвати Сарасват Матхи на Вели Говинде. И она Дэм, сказала, я хочу быть там. И Индубала она Деви, все Шизиван, организовала и приехала, Мэйби Индубала Диди. Занимая около 2 часов, приехала сюда. Она приехала сюда на уикенд, оставила в одиночестве свою семью и мужа, чтобы быть в семье преданных. Да, это верно, Махараджи Дандават. Дандават, дорогие преданные. Дандаваты. Мы так прекрасно быть здесь с Махараджаном и со всеми этими прекрасными, замечательными преданными и со всеми вами. Простите за мой английский. Пожалуйста, простите мои ошибки. И я хотела бы пожелать вам большого, счастливого, замечательного фестиваля. И я знаю, что вы все вовлечены в организацию, чтобы все получилось хорошо. И я уверена, что все будет замечательно. И делюсь, и что вы сможете поделиться сознанием Кришны. И это мое пожелание для вас. И я хотела бы поделиться, что мы услышали сегодня утром о записи Шилы Говинда Махараджа и Шилы Гурудева. Я сделала как изложение, но Кешивананда Прабху и Махарадж могут добавить еще что-то. Гурудев начал запись. Мне необходимо сказать вам что-то очень важное для вас и мои дорогие друзья. Пожалуйста, развивайте любовь и заботы по отношению к каждому. И, пожалуйста, не будьте завистливыми. Это итог изложения, но Шрила Мадхусудана Махарадж, Шрила Кешавананда или Пандита были с нами, и, возможно, они могут что-то добавить, потому что они были очень воодушевлены. Это все, что я хотел сказать. Харе Кришна и Дандаваты всем вам. Мы очень горды, что Индубала Дити, потому что мы так часто говорим преданным, хорошо, мы сейчас что-то читаем, мы включаем какие-то записи, а теперь мы попросим вас на завтрак и на обед рассказать хоть что-то, что вы помните с этого за утренней программы. И так часто даже во время завтрака, спустя несколько минут, им сложно вспомнить, что было. И вот сейчас полдень, ну, после обеденное время, и Индубала помнит об этом, и она просит что-то добавить. И я могу сказать вам, что она очень хорошо выразила то, что говорил Шрила Говинда Махарадж и Гурудев. И также Шрила Гурудев подчеркивал, я думал, возможно, в течение 3 или 4 дней, я думал 3 или 4 дня, как я могу сказать вам эту очень важную вещь для каждого из вас. И далее, как Индубал упомянула, Гурудев был как будто бы, он не как будто бы говорил, как учитель с детьми, он говорил, вы все мои друзья, как лучший друг лучшему другу. Именно таким образом он все рассказывал. Любовь, красота, сладость — это важно. И уберите эту зависть. И
Это было очень красиво сказано, и я надеюсь, что, по крайней мере, время от времени мы стараемся что-то слушать у Гурудева, слушать что-то Гуру Махараджа, иногда Шрилы Прабхупады. Да, в последнее время немножечко меньше, но мы читаем его книги, его комментарии, и мы стараемся слушать в дополнение к тому, что мы читаем, и киртана, мы также стараемся что-то послушать и поделиться настроением, каким образом Шрила Гурудев и Шрила Гуру Махарадж, как они выражали все. Они сами действительно по-настоящему полны любви и по отношению к друзьям, тем, кто не завидует, кто верит в этой линии сознания Кришны. Мы не говорим просто о каком-то собрании людей, которые подозревают и думают, а что это скажет эта садху. Нет, мы говорим о собрании друзей, которые с радостью делятся тем, что проявляется в их сердце, и его наибольшее пожелание сердцем, они очень ценны для нас. На самом деле это наша жизнь, хорошие, благие пожелания чистых преданных. Кешунанда Прабху. Как и обещал вам, Кешунанда Прабху. Да, Сачи Деви. Да, меня вдохновили. Потому что я помню, как Гурудев говорил это. Гурудев всегда упоминал об этом. И он воплощение любви, как все мы знаем. И ему задал вопрос один из преданных во время Даршана. И он спросил, да, Гурудев, вы всегда говорите о любви, но я чувствую, что во мне нет любви. Как я могу получить любовь? И тогда Гурудев сказал, это приходит через смирение, терпение, восхваление других и неожидание того, что вас будут восхвалять. И я подумала, это так, это в точку. Нам нужно очень много помощи. И Гурудев также сказал Госвами Махараджу. Госвами Махарадж спросил ее, почему вы всегда подчеркиваете это смирение, терпение и почтение других? И Гурудев сказал, потому что ничего больше не работает. Это пришло от безысходности. И я хотела добавить эти слова, которые меня вдохновили. Мы любим, когда нас что-то вдохновляет. Очень любим. И Гурудев был бы счастлив. Это еще один угол смирения, терпения, почтения других. Это развивает вас, практикующих вас. Разовьет вас любовь. Это прекрасно. А теперь я чувствую, я вспоминаю Вриндаван. И я помню какие-то грязные вещи, и нас при этом окружали личности, как голуби. И мы знаем, что на этой земле, такой как Вриндаван или Навадвип, этих высших планах бытия, где мы находим нашего учителя и нашего благожелателя, мы находим его там везде, на земле, в воде, на деревьях. В каждом атоме этого места мы можем почувствовать, что он там. В счастливой семье, в общении с преданными, что да, они мои благожелатели, и я могу так много узнать. Я могу так много узнать, и они меня напитают, и я надеюсь, что я смогу расти, чтобы стать преданным. В любом случае, эти вещи так прекрасно выражают все преданные здесь, и так много разных вещей мы
Если я могу просто сделать так, чтобы никого не критиковать, это будет так хорошо. Может, будет очень успешно, если я хотя бы перестану критиковать кого-то. И я подумал, да, он прав. Как часто мы это слышим? Как часто мы не... В любом случае, это напоминает нам, мы видим это у преданных. Это очень напитывает нас, и любовь, которая является фруктом этих стремлений. Сегодня мы были в Варанаси, в Кашидхаме. Не было никаких самолетов, просто по Ашада Брама, просто благодаря звуку. И потом мы пересекли, ну, этот километр, прошло какое-то время, да, по милости Шрила Кришнадас Кавараджа Госвами. И мы отправились на берега реки Ганги, где Шриман Махапрабху общался, давал руководство своим друзьям, ученикам Санатану Госвами, и он давал ему руководство, очень давал ему эту прекрасную, красивую науку сознания Кришны, науку расы, божественного чувства. И это такая красивая вещь. Только он говорил о качествах Кришны и о качествах Шримати Радхарани, о некоторых ее качествах, а далее он говорит о качествах преданного. И далее он цитирует множество шлок из Бхагавадгиты, цитирует Бхагавадгиту, и преданные, что преданных что на них не влияет ни враги, ни благо, ни что-то негативное. Это все качество святых, вайшнав. И вы слушаете об этом и думаете, Господи, это... Я только складываю руки вместе и кланяюсь этому, этой трансцендентной истиной и всем этим качествам вайшнавов. Это качество вайшнавов, преданных. И далее, то есть то, как мы послушали все эти прекрасные вещи от Махапрабху, которые он рассказал Санатану Госвами, у которого есть все эти качества, по милости Господа, у него есть эти качества, и он проповедует. И далее, в соответствии с традицией здесь, когда мы закончили читать Чаритамриту, мы начинаем читать следующую книгу «Слова наших хранителей» Шилы Говинды Махараджа. И в тот момент, когда мы читали «Истину откровения», я знаю, что она также есть на русском языке, Шилы Говинды Махараджа. И я не помню название той главки, но там было что-то вроде о силе любви, положение любви. И он дает, и было так прекрасно. I have none of those qualities, that aforementioned qualities. У меня нет никакого из этих качеств, из этих упомянутых качеств, о которых говорит Кришна в Бхагавадгите. That's what it was of a devotee. And then so put that to one side, we bring out revealed truth, we turn the page, this section is called Мы стали читать «Надежда для безнадежных». «Надежда для безнадежных» в книге «Истинное откровение». Это было... Это была глава в этой шлоке Рупа Госвами. «Парам сочатомо начама пара, итти вичинча харимай памаре, яручитам яруна». Хара чара.
Which is in Гурмадж puts it in our Prapana Jivanamrita. He selects it Гуру from the Махарадж infinite, поместил это в infinite Прапанадживанамритам. Он выбрал из oceans of бесчисленного, shlokas. And it's very бесконечного океана small, шлок. small book Это of очень the маленькая, Jivanamrita, маленькая relatively. книга And this is one of those Прапанадживанамрита. jewels that he took Это один из бриллиантов, from the mine of jewels который он and placed in this взял most из sacred, шахты most с бриллиантами и wonderful, поместил most наиболее святое, rich наиболее Shruti замечательное, наиболее Prapana. прекрасную книгу Шри Шри When Прапанадживанамритам. И Rupa когда Goswami is expressing, "O Krishna, Рупа I Госвами do not know my position. говорит: I «О, think you Кришна, know who I am. я не знаю I am своего think I am положения, as но ты знаешь, кем я insignificant, являюсь. Я чувствую, что я unqualified, незначительный, ignorant, неквалифицированный, lamentable as невежественный, ограниченный, sad очень position. плохой. Okay, I'm В очень listening in печальном now because, положении нахожусь. you know, Хорошо, я there's слушаю сейчас это, я you're думаю, speaking about me now. Speaking about что он I do not говорит обо мне have сейчас. qualification. У меня нет никаких, у And меня I нет feel никакой I cannot квалификации. actually do Я anything, чувствую, что я at least не anything могу на good. самом деле сделать что-либо. По крайней мере, Your что-либо position хорошее. Я не is могу сделать. supreme. Твое положение Param Karuna. высшее. You are the most merciful. Param Karuna. Ты You are наиболее the милостивый, most Парам merciful. Каруна. You are Ты the наиболее supremely милостивый. merciful rescuer Ты в высшей of мере fallen souls. милостивый, спаситель And you падших have душ. promised И that you will give ты special пообещал, attention to the что ignorant ты fallen уделишь особое souls who внимание are in need. невежественным падшим душам, которые находятся And в нужде. rescue those who take shelter И at your lotus спасешь feet. их, тех, кто принял прибежище у твоих лотосных I do стоп. not know if I can take full Я не shelter from знаю, you or not. могу ли я As принять such, полное I am прибежище у тебя offering или нет, myself to you но with my all and я everything, предлагаю however себя I am. тебе You со could всем, see me что мне present есть, с before тем, you. кем я являюсь. Ты So можешь please, видеть, give me your merciful каким я kindness. являюсь. Пожалуйста, So I дай heard мне. this Взгляни на меня, beautiful, read милостивая. this beautiful, it's a И мы little wordy, послушали I know, but this это, мы section, прочли Hope for это the Hopeless. прекрасно, So it was красивую like, ah, soothing, раздел «Надежда для soothing безнадежных». Мы relief. почувствовали, о, да, And remembered, мы почувствовали remembered another облегчение. instance where И дальше Gurudev мы was talking вспомнили, about в другой момент this мы вспомнили, когда shloka. Гурудев рассказывал And it is об этой шоке. И so он heart-meltingly sweet and это intimate. топит How сердца, это can настолько Shiva сладко, и это Maharaj настолько explain this shloka? интимно, And как Шрила Говинда Махарадж it's like объяснял he's эту having a шлоку, like a private talk with как будто Krishna. бы And he says, у него была личная беседа с Кришной. Он сказал: "Listen, Lord, «Послушай, you are пожалуйста, послушай, the most Господь, merciful, ты and me, наиболее he said, милостивый, а я I have no qualification." And Gurudev said, "And I will у меня never нет никакой worship your lotus квалификации». feet. Гурдев I сказал, don't have the «И capacity to do я that никогда не буду like that. поклоняться твоим лотосным But стопам. У меня нет возможности делать это. you are Но here for the patita, you are the ты patita pavan. здесь Come for the для патита паван. Ты fallen souls." патита паван. Ты пришел So he за say, "I've падшими done my душами». part. И он говорит, I have done my я не duty. I am услышала. done. I am Я fallen. сделал свою часть. My soul Я has уже павшая душа, я уже все сделал для этого. Моя душа, Now you, ну все are the кончено. Теперь твоя очередь. supreme merciful. Please Ты help me. высший милостивый, Please пожалуйста, assist me. помоги мне, Whatever I am, I'm пожалуйста, here before you. помоги And мне. I Где бы я know ни that you находился, have я the здесь power. перед тобой, и я You have the знаю, power что to у тебя change me. есть I just need to вся hang сила, у on тебя tight. есть сила изменить меня. Stay in the association of the Мне Vaishnavas. просто нужно Take оставаться prasadam. в окружении And общения с chant Hare вайшнавами, принимать Krishna прасадам and be happy. и петь Хари And Кришна Gurudev said и us in быть his счастливым. beautiful И English, Гурудев сказал and you don't с worry вами, со anything. своим прекрасным английским: You «И don't вы больше не worry беспокойтесь ни anything. о чем. Вы не You chant Hare беспокоитесь Krishna ни о чем. and be happy. Вы поете Хари My Кришна Guru Maharaj и is behind you. счастливы. Мой Гуру Махарадж, I am он за вами. always
А я всегда с вами. И я почувствовала, как будто бы на меня падает дождь, который после того, как я часами ходил по сухой пустыне. И так же, как и сегодня утром мы пришли, как обычно, открыли книгу, и мы услышали эти медицинские бриллианты, эти прекрасные звуки, трансцендентные звуки, которые пришли со страниц, со слотосных уст Вайшнава. И все почувствовали очень, ну, что они счастливы, все это напиталось, и все находится там, между страницами. Есть так много видео и аудиофайлов. Я чувствую, что я очень удачливый, что я все это слушала со всеми этими, со всей этой прекрасной семьей, членами семьи. Я рад видеть всех вас и стать одной семьей. И очень скоро мы будем в нашем латвийском филиале нашей семьи. И мы будем там делать все то же самое. Мы будем теми же людьми. Гурудев дал нам программу Арати, и у нас занята жизнь, но мы стараемся какое-то время проводить и петь Харе Кришна и быть вместе здесь, и мы все это будем делать. И также у нас появятся новые друзья, новые члены семьи, и разве кто-то может быть непривлеченными? Искренние души, которые придут, они будут привлечены. Их сердца будут смягчены благодаря общению с преданными. И благодаря реальности, прекрасной реальности. Джай, Гурудев, джай всем преданным. Джай. Харе Кришна. Это введение к латвийскому фестивалю. Если кто-то захочет прийти, пожалуйста, позвоните Суреша Кришне Прабу. ACS Math Latvia. Почему? Запись бесплатная. Томск далеко, и Москва. Дасананда Прабу. Я знаю, что он по-русски отправляет свои дандаваты. И Гунали Диди из Санкт-Петербурга. Да, она рядом. Можно доехать на велосипеде. Харе Кришна. И Камала Сундари Девидаси. Екатерина на русском. Она здесь рядом с нами. Мне кажется, пока мы с вами общаемся, она моет кухню. И она будет учителем йоги для преданных в этом году. Да, она смешивает сознание Кришны со своей йогой. Да. Сегодня, чуть раньше, как вы знаете, у нас был Zoom Back to Bhakta Basics. Кумкум Девидаси сказала с ним, когда она впервые увидела адрес храма рядом с тем местом, где она живет в Америке, ну, где-то в журналах, книгах. Она позвонила, спросила, нормально ли, хорошо ли будет, если я приду, посещу вас. Она позвонила, матха сказала, я не знаю, я не знала, кто ответит на телефон, я не знала ничего имя и так далее. Но я позвонила и сказала, я читала эту книгу Шрилы Прабхупады, я вижу ваш адрес, могу ли я прийти к вам и остаться на несколько дней? Ей ответили, да-да, пожалуйста, приходите, добро пожаловать. Она сказала, что мне нужно принести, сколько это стоит, сколько это будет. И преданный Анатолий мне сказал, нет-нет, вы просто приходите, это ваш дом, это ваша семья. И она сказала, я никогда не встречала преданных
И это был ответ этого преданного. И она сказала, это было первое знакомство с преданными. И ее настолько это тронуло, и она отправилась в храм, и она сказала, это действительно должно быть моей семьей в течение всей жизни. Она тогда была еще тинейджером, но сейчас, ну, ей всегда 21. И это все так, такие прекрасные вещи. И Гуру Дев хотел сказать, что мы с любовью должны продолжать без зависти. Всем добро пожаловать. Для кого? Мы все члены семьи. Мы не для болтовни, не для футбола. Мы семья с Кришной в центре и с Кришной Катхой в центре. И это семья. Это черта, это наша семейная черта, качество. В любом случае, Муктинат Прабху напоминает нам о Гималаях, напоминает о... Это последняя фото, последняя день, когда мы поднимались на Муктинат, и мы потом спускались вниз через... Мы пересекли перевал, потом спустились с Кешванандой Прабху, с... Да, Муктинат, и ты был там, а в том году меня не было. Да-да, Кешвананда Прабху впереди меня идет. А, это Кешвананда Прабху идет. Кешвананда Прабху, так ты был там, ты можешь себя узнать на этой картинке? А речь идет о аватарке. Да, тени. Тень Кешвананда Прабху. Хорошо, дорогие преданные, и Арджуна Кришна, Прабху из Томска, рад, что ты с нами, и каждому из вас, Дамаяти Диди, Гунали Диди, мы только что упомянули, и Субада, она только что была на улице, и я видела, что в Томске достаточно тепло. Надя Сундари в Украине, в Португалии, в Португалии и в Украине, и Намаприя, мы с ней общались не так давно, она вернулась в Латвию, мы скоро увидимся, и в Раджа Кришне Прабху Индумати Деви Даси, Лаванги Диди, и всем вам ударно Прабху. Да, Субада вернулась. А, Субада уже дома, в красивом храме в Томске. И Раджа Сундари Деви Даси. Вероятно, она истощена, потому что мы не говорили медленно. Но я знаю, что она делает супер работу для перевода Митсуяны. Сам означает прекрасно это на иврите. И наш лингвистический, мультиязыковой Кешвананда Прабху и все преданные, всем, кто сделал свой вклад сегодня, ценим всем вас. И также всем, кто посмотрит запись, мы рады быть с вами. Джай Шила Гурудев, познайте он, ки джай. And Jai Shri Rupa Nuga Guru Vanga Ki Jai. Nama Charja Shila Haridas Thakur Ki Jai. Shri Chaitanya Sarasat Mat Ki Jai. Shri Chaitanya Sarasat Acharya Vrinda Ki Jai. Shri Hari Nam Sankirtan Ki Jai. Latriya Bhakta Vrinda Ki Jai. Tutti Devoti Ki Jai. Netai Gaur Premanandi. Hari Hari Bol. Vancha kaupa sarubhyascha sripa sindubhya eva cha patitanam bhavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Shila Bhakti Ranjan Madhu Sudamara. Govinda, Govinda, Govinda. Ja. Govinda, Govinda, Govinda. Please excuse my friends. Пожалуйста, простите нас, наши друзья. Хорошо, мы будем продолжать. У нас на улице программа. Вчера мы были на Харинам Санкиртане в городе, сегодня в саду. И когда я захожу, когда я выхожу, там полный сад клиентов. Приходят люди, и мы очень рады выходить и видеть это потрясающее окружение. И у нас будут прекрасные баджаны, харикатха, и мы надеемся, что нам зададут вопросы. По крайней мере, мы будем в этом прекрасном окружении, которое было дано нам, Гурудевам, Гуру Махараджам. Итак, Гур Приманда Харибу, Мандават, скоро увидимся в Латвии. В следующий раз, в следующее воскресенье мы будем вместе в Латвии.
И продолжим этот прямой эфир для всех. Харе Кришна. Харе Бо. Скоро увидимся.